하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 구원하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Господи, за спасение наше и за то, что Ты даровал нам надежду на Царствие Твое. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 주님 말씀과 은혜로 인도하여 주시옵소서. Словом Своим и благодатью Своей, Господи, путеводи нас, чтобы мы вели жизнь достойной той надежды, которую Ты нам даровал. 약한 세상 가운데에서 시험과 유혹에 들지 아니하도록 또한 저희들 붙잡아 주시옵소서. Поддержи нас, Господи, слабых и немощных, чтобы в этом мире зла и греха мы не подпали под соблазны и искушения. 저희에게 자비와 긍휼을 그치지 마옵소서. Господи, пусть милость Твоя и благодать Твоя, Господи, не покидает нас. 우리의 남은 모든 삶으로 주님을 영화롭게 할 수 있는 은혜를 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Господи, чтобы всей своей жизнью мы могли прославлять Тебя. 저희들 주일에 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Мы благодарны Тебе, Господи, за то, что Ты в воскресное утро собрал нас всех вместе. 주님의 말씀으로 새 힘을 얻고 더욱더 순종하며 헌신하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Веди же нас, Господи, чтобы мы, облегшись силой Слова Твоего, могли вести жизнь более преданную Тебе. 이 시간 함께하지 못한 형제 자매들에게도 교회를 생각나게 하시고 더욱더 모이기를 힘쓰며 또 그들에게 필요한 말씀으로 채워주시옵소서. Господи, также узри наших братьев и сестер, которые по разным причинам сегодня не пришли на это собрание. Где бы они ни были, Господи, дай им вспомнить об этом собрании, дай им вспомнить о Слове Твоем. 흩어져 있는 교회 가운데도 주님이 역사하셔서 그곳에 필요한 말씀으로 채워주시옵소서. Также, Господи, посети наши церкви, которые находятся в разных регионах России, и дай им то слово, которое для них Ты посчитаешь необходимым. 특별히 마르도비아에서 말씀을 전하고 있는 목사님께도 주님이 함께 하셔서 힘 주시옵소서. Особо мы просим также за пастора, который находится сейчас в Мордовии. Будь вместе с ним, Господи, и силой своей поддержи его. 주님을 섬기는 주님의 자녀들이 참으로 평안한 세상 가운데서 주님께 영광을 돌릴 수 있도록 주장해 주시옵소서. Также, Господи, сделай так, чтобы дети Твои, прославляющие Тебя, живя в мирном, на земле, имеющим мир, Господи, могли славить Тебя. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하신 주 예수님 이름으로 기도드렸습니다. И мы просим, чтобы Дух Твой Святой, незримо присутствуя здесь, действовал среди нас. Именем Господа нашего Спасителя Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 성경 신약성경 빌레몬서 찾겠습니다. Откроем Слово Божие, послание к Филимону. 262 страница. Послание к Филимону. 빌레몬서 1절부터 끝절까지 한 목소리로 천천히 읽어보겠습니다. С 1 по 24 стихи прочитаем все вместе в голос, не спеша. Послание к Филимону, 262 страница. Читаем. Павел, узник Иисуса Христа, и Тимофей, брат, Филимону возлюбленному и сотруднику нашему, и Афии, сестре возлюбленной, и Архипу, сподвижнику нашему, и домашней Твоей церкви. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего всегда, вспоминаю о Тебе и о молитвах моих. Слыша о Твоей любви и вере, которую имеешь к Господу Иисусу и ко всем святым, дабы общение веры Твоей оказалось деятельным познанием всякого у вас добра во Христе Иисусе. Ибо мы имеем великую радость, утешение в любви Твоей, потому что Тобою, брат, успокоены сердца святых. Посему, имея великое во Христе дерзновение, приказывать Тебе, что должно, по любви лучше прошу, не иной кто, как я, Павел, старец, а теперь и узник
Иисуса Христа, прошу Тебя о Сыне Моем, Анисиме, которого родил я в узах моих. Он был некогда негоден для Тебя, а теперь годен Тебе и мне. Я возвращаю его. Ты же прими его, как мое сердце. Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо Тебя послужил мне в узах за благовествование. Но без Твоего согласия ничего не хотел сделать, чтобы доброе дело Твое было не вынуждено, а добровольно. Ибо, может быть, он для того на время отлучился, чтобы Тебе принять его навсегда. Не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного, особенно мне, а тем больше Тебе и по плоти, и в Господе. Итак, если Ты имеешь общение со мной, то прими его как меня. Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне. Я, Павел, написал моей рукой, я заплачу, не говорю тебе о том, что ты и самим собой мне должен. Так, брат, дай мне воспользоваться от тебя в Господе, успокой мое сердце в Господе. Надеясь на послушание твое, я написал тебе, зная, что ты сделаешь и более, нежели говорю. А вместо приготовь для меня помещение, ибо надеюсь, что по молитвам вашим я буду дарован вам. Приветствую тебя, Епафрас, узник, вместе со мною ради Христа Иисуса. Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со Духом вашим. Аминь. 오늘과 다음 주일에는 빌레몬서를 함께 생각해 보려고 합니다. Начиная с сегодняшнего дня, следующего воскресенья также мы хотим рассмотреть послание к Филимону. 사도 바울이 감옥에 갇혔을 때 4권의 성경을 기록했습니다. Когда апостол Павел находился в темнице, он написал 4 послания. 이 성경에도 순서대로 기록이 되어 있습니다. И в Библии они расположены по порядку. 에베소 성경입니다. Итак, послание к Ефесянам. 빌립보 성경입니다. И потом филиппийцам. 그다음에 골로새서입니다. И затем Колоссянам. 그리고 빌레몬 개인에게 보낸 편지입니다. И затем послание к личному адресату, это Филимону. 바울이 성경을 기록했을 때 특징이 있습니다. И когда апостол Павел писал послания, были особенности у него. 모든 서신마다 앞쪽에서는 우리 믿음의 중요한 교리들을 밝히고 있습니다. И в начале каждого послания он как раз вкладывает самое важное, что важно содержание нашей веры. 그리고 뒤쪽으로 가면 그러므로 이렇게 저렇게 하라고 권면하고 있습니다. И затем он уже ближе к концу он говорит о том, поэтому поступайте так или вот так. 그래서 반드시 앞쪽에서 우리 믿음의 중요한 교리를 말하고 И поэтому в каждом послании в начале он обязательно касается самого важного канона нашей веры. 그리고 그 믿음의 내용들을 어떻게 실천해야 될 것인가 말하고 있습니다. И затем он говорит, как это содержание притворить в своей жизни. 그래서 신앙생활은 이론적인 지식이 아니고 그 올바로 아는 지식을 어떻게 생활 가운데서 실천하느냐 하는 문제에 달린 거예요. А жизнь в вере состоит не просто в знании или в теории, а именно состоит в том, как эти знания ты будешь применять в своей жизни на практике. 얼마만큼 많이 아느냐가 중요한 게 아니고 얼마만큼 행하느냐가 훨씬 더 중요한 겁니다. Важность состоит не в том, насколько велики твои знания, а в том, насколько ты поступаешь по этим словам. 그래서 그러할지라도 올바른 지식에 근거해서 올바른 생활이 뒤따라오는 겁니다. И поэтому, если мы имеем правильные знания, то, основываясь на этих знаниях, за этим следует и правильная жизнь. 그래서 우리는
일상생활 가운데서 올바로 주님의 뜻에 맞도록 올바르게 살아가기 위해서 성경을 날마다 읽고 배우는 겁니다. И поэтому мы в своей жизни, для того, чтобы в обыденной жизни мы могли правильный образ жизни вести, достойный Господа Бога жизнь вести, мы изучаем каждый раз Слово Божье. 그런데 이 빌레몬 성경에서는 교리적인 내용이 담겨 있지 않습니다. Но в послании к Филимону мы не видим никаких вот вопросов канонических. 주님이 우리에게 주신 믿음이 일상생활 속에서 어떻게 밖으로 드러나고 있는가 하는 것을 보여주고 있습니다. Но показывается о том, как в нашей жизни те слова, которые Господь Бог обращает нам, притворяются. 그래서 그리스도인의 실질적인 일상생활에 대한 얘기입니다. То есть это означает, что здесь говорится об обыденной жизни христианина. 그래서 오늘 설교의 제목을 갈라디아서 5장 6절에 있는 말씀 사랑으로서 역사하는 믿음이라고 이렇게 정해봤습니다. И поэтому сегодняшнюю нашу тему я обозначил, основываясь на послании к Галатам, 5 главе, 6 стихе, написанными словами «Вера, действующая любовью». 우리 안에 있는 믿음이 사랑이라는 모습으로 어떻게 실제 생활 속에서 실천되는가 하는 문제입니다. Это вопрос в том, как вера, которая в нас, в нашей жизни, любовью проявляется. 바울의 서신 중에서 이 성경이 가장 짧지요. И среди посланий, которые написал апостол Павел, вот это послание очень короткое. 그래서 이 서신 속에 간단히 말하면 7장의 그림을 우리가 이 서신 속에 나타난 7장의 그림을 오늘 살펴보려고 하는 겁니다. И мы хотим сегодня рассмотреть 7 картин, 7 страниц, на которых изображена наша жизнь. 그래서 우리 성경 속에는 세 사람이 나옵니다. И в Библии есть 3 категории людей. 바울이 나옵니다. Первый это Павел, 그 다음에 빌레몬이 나옵니다. и затем Филимон, 오네시모가 나옵니다. и затем Анисим. 주 안에 있는 개인적인 그리스도인들이지요. Это каждая личность отдельная, которая находится, пребывает в Господе. 그리고 이 세 사람이 어떠한 관계를 맺고 있는가, 이 세 사람의 관계에 대해서 말하고 있습니다. И также здесь говорится о том, в каких взаимоотношениях находятся эти 3 человека. 그리고 마지막으로 교회의 모습을 그리고 있습니다. И в заключение это также как бы является наброском образа церкви. 그래서 먼저 개인들의 삶 속에서 믿음이 밖으로 어떻게 드러나는가 하는 것들을 좀 생각해 보려고 합니다. И поэтому вначале мы рассмотрим, как в жизни каждого в отдельности человека проявляется их вера. 여기 빌레몬서에 나타난 바울의 모습은 어떨까요? Каков облик Павла, который отображен в послании Филимону? 바울은 자신의 믿음을 일상생활 속에서 어떤 모습으로 밖으로 드러냈을까요? Как в своей жизни апостол Павел свою веру проявлял? 이거는 밖으로 드러내려고 노력했다는 얘기가 아닙니다. Это не означает, что он хотел на показ это выставить. 안에 있는 믿음이 밖으로 절로 본성적으로 드러났다는 얘기입니다. А это только означает, что та вера, которая была в апостоле Павле, она в действительности в жизни притворялась, выявлялась, показывалась. 자, 1절에 보면 В первом стихе 바울은 자신을 그리스도 예수를 위해서 갇힌 자라고 표현하고 있습니다. апостол Павел говорит, что он узник Иисуса Христа, то есть узник, который ради Иисуса Христа. 바울은 로마의 죄수로 잡혀 있습니다. И апостол Павел в Риме находится как узник. 로마 황제의 죄수라고 말할 수 있습니다. И мы можем сказать, что он узник императора Римского. 사람들이 볼 때는 그런 죄인의 모습을 가지고 있었습니다. И в глазах людей он имеет облик такого преступника. 그런데 주 안에 있는 바울은 자신을 어떻게 표현했죠? Но как обозначает себя апостол Павел, который пребывает в Господе? 로마의 죄수라고 표현한 것이 아닙니다. Он не говорит, что я узник Римской империи. 나는 황제의 죄수다라고 말한 것이 Он не 아닙니다. говорит, что я узник императора. 그리스도 예수를 위해서 갇힌 자 되었다라고 А 얘기합니다. он говорит, что я узник Иисуса Христа. 무엇이 중대한 사실입니까? Что является важным фактом?
그가 로마의 죄수로 감옥에 있는 것은 2차적인 것입니다. 2차적인 То, 것. что он находится в римской темнице, это вопрос второго плана. 사도 바울에게는 첫 번째 가장 근본적인 사실이 뭐예요? Для апостола Павла что является самым важным вопросом? 그리스도 예수를 위해서 갇혀 있다는 사실입니다. Это факт о том, что он за Иисуса Христа находится в темнице. 바울은 무슨 얘기를 하고 있는 거예요? И о чем говорит апостол Павел? 하나님 뜻 안에 있는 사람에게는 어떠한 것도 하나님의 뜻과 어긋나게 일어날 수 없다고 얘기하고 있는 겁니다. Он говорит о том, что тот, кто живет по воле Божией, не может ничего выходить того, что недостойно воли Божией. 감옥에 앉아 있으면서 Даже находясь в темнице, 그리스도 예수를 위해서 갇힌 자라고 자신을 표현했을 때 он обозначает себя узником за Иисуса Христа, сидящего 이것은 в темнице. 주님과 참된 교제 가운데 있는 사람에게서만 가능한 Но 말이거든요. такие слова может высказывать только тот, кто находится в общении, в тесном связи с Господом Иисусом 이것이 Христом. 바울이 보여주는 첫 번째 승리의 모습입니다. Это и есть облик победителя, который показывает апостол Павел. 바울의 믿음은 이렇게 승리하는 мо습으로 나타났어요. Вера апостола Павла вот так вот показывается как победитель. 무엇에 대해서 승리한 거예요? Какую победу же одержал апостол Павел? 감옥이라는 어려운 환경입니다. Ведь вы знаете, у него ситуация непростая, так как он находится в темнице. 한마디로 하면 고난입니다. И одним словом это можно обозначить как страдание. 고난 자체가 바울의 믿음을 이길 수 없었던 거예요. И это страдание, оно не могло победить апостола Павла. 그래서 그리스도 예수 안에서 갇힌 자라는 이 표현 속에서 어떤 고난과 어려운 환경도 넘어서는 완전한 승리를 보여주는 바울의 믿음이 드러나고 있는 겁니다. И таким образом, в словах узник Иисуса Христа показывается, что какая бы ситуация ни была вокруг него, но он все равно победитель в Иисусе Христе. 그러니까 항상 하나님과 주님과의 교제 가운데서 자신의 모든 것들을 바라보고 있는 거예요. И поэтому он все проблемы рассматривает именно в общении с Иисусом Христом. 우리는 보통 아이고 나 이런 것이 어려움이 있고 저런 것이 어렵다고 우리가 말은 하지만 И мы в жизни своей говорим, ой, у меня вот такие трудности, и вот это мне тяжело. 이 문제를 어떻게 풀어낼 것인가에 골몰하지만 관심을 갖지만 И мы заинтересованность проявляем к тому, как решить эту проблему. 바울에게는 그것이 주된 관심사가 아니었던 Но 거예요. для апостола Павла это не было важным вопросом. 이 어려움은 주님의 뜻 안에서 이루어진 것이라고 바라보고 있는 겁니다. Потому что апостол Павел рассматривал, что эта трудность именно так как он живет по воле Иисуса Христа. 한마디로 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력해서 선을 이룬다고 말씀하신 그 말씀으로 받아들이고 있는 겁니다. А это означает одним словом, что он воспринимает свою ситуацию, свое положение по слову сказанному Господом, что верующим Господу Богу, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. 자, 바울의 두 번째 모습을 살펴보죠. Давайте рассмотрим второе положение. 자, 13절, 14절입니다. 13-14 стихи. 같이 읽어봅시다. Читаем 13-14 стихи. Читаем. «Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо тебя послужил мне в узах за благовествование. Но без твоего согласия ничего не хотел сделать, чтобы доброе дело твое было не вынуждено, а добровольно». 자, 여기 보면은 감옥에 갇힌 바울은 오네시모로 하여금 자신을 섬기도록 명령할 수 있는 사람입니다. Мы, исходя из этих стихов, видим, что апостол Павел имел право приказать Анисиму остаться и прислуживать ему. 제가 잘못 읽었네요. 8절 9절입니다. 8절 9절. Извините, мы не то прочитали. 8 и 9 стихи прочитаем. 같이 읽어보죠. Давайте 8 и 9 стихи прочитаем. «Посему, имея великое во Христе дерзновение, приказывать тебе, что должно, по любви лучше прошу, не иной кто, как я, Павел, старец, а теперь и узник Иисуса Христа». 자,
자, 이 보면은 내가 마땅한 일로 명할 수 있다 그랬습니다. Он говорит, что я имею право приказывать тебе. 빌레몬에게서 도망친 노예 오네시모에 대해서 주인 빌레몬에게 바울이 내가 명령할 수 있다, 권리가 있다 그랬습니다. Апостол Павел говорит о том, что Филимону, который является хозяином беглого раба Анисима, что я могу тебе приказать. 그런데 이 권리를 바울은 명령할 수 있는데 사용하지 않았습니다. Но, тем не менее, апостол Павел не воспользовался своим правом. 그는 하나님의 방법을 따라갑니다. И поэтому он следует по методу Божьему. 명령하지 않고 반대로 사랑을 인하여 도리어 너에게 간구한다 이렇게 돼 있어요. И поэтому он говорит, что я могу приказывать, но я по любви лучше прошу. 자, 우리가 내게 마땅한 일로 명령할 수 있으나 Итак, мы видим, что я, имея великое во Христе дерзновение приказывать, 사랑을 인해서 도리어 간구한다. по любви лучше прошу. 바울에게는 명령할 수 있는 권위가 있었습니다. И 권위. мы видим, что апостол Павел обладал правом приказывать. 이걸 사용해도 문제가 되지 않아요. И если бы он воспользовался этим правом, не было бы никакой проблемы. 그런데 바울이 보여주는 것은 뭐예요? Но что показывает апостол Павел? 사랑의 능력으로 권위를 넘어서는 승리를 보여주고 있는 Он 겁니다. показывает свою победу над тем, что он любовью своею именно перешагнул через это, привилегию свою через эту. 권위를 넘어서는 바울의 사랑의 능력이 나타나고 있습니다. И поэтому через это право, которым он не воспользовался, он показал свою победу. 이것이 두 번째 바울이 보여주는 믿음의 실질적인 모습입니다. А это и есть настоящий облик веры апостола Павла. 자, 그다음에 세 번째는 И в-третьих, 우리가 아까 읽었던 13절, 14절입니다. 13-14 стихи, которые мы только недавно прочитали. 자, 여기 보면은 13절에 내 대신 나를 섬기게 하고자 한다. Он говорит о том, что в 13 стихе, что «Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо тебя послужил мне в узах». 바울의 개인적인 뜻은 뭐예요? И какова личная воля апостола Павла? 하젤 우제르자츠 이보잖아요. Это Запутин. его желанием было удержать его при себе. 그러죠? Не так ли? 그런데 그렇게 안 하는 거예요. Но он поступил не так. 아니 자기 뜻이 있는데 자기 뜻대로 안 하죠? У него есть свое желание, но он поступает не по своему желанию. 러시아 성경에 니 하젤 스젤라지 이렇게 돼 있잖아요. И в русской аналогии написано «Я хотел при себе удержать». 아니 니 하젤 스젤라지 그 다음에 Собственно, 하기를 원치 14 않는다. стихе. Но ничего 14절에. не хотел сделать. 자, 자기 뜻이 있는데 자기 뜻대로 안 하는 То есть 거예요. у него было свое желание, но он не поступает по желанию своему. 올바른 길을 알고 있기 때문에 개인적인 뜻을 따라가지 않고 있다는 겁니다. А это означает, так как он знает правильный путь, и поэтому он не следует по пути, который он считал. 그래서 바울의 믿음은 자기가 하고 싶은 소욕대로 하는 것을 넘어서는 모습을 보여주고 있는 거예요. Тем 승리입니다. самым апостол Павел показывает, что он перешагивает через свое желание и действует не так, как сам хочет. Это и есть победа его. 그래서 이 성경 속에서 이 세 가지가 바울의 개인적인 경험 가운데서 믿음이 밖으로 드러난 모습입니다. И вот в этих трех случаях и показывается, как апостол Павел показывает свою веру. 그래서 바울의 믿음은 실제로 환경, 어려움을 이기는 모습이었고 И таким образом вера апостола Павла заключалась в том, что он побеждал все страдания. 개인의 권리를 이기는 것이었고 И также было победой над своей привилегией, правом. 그러면 자기 개인적인 소욕도 넘어서는 믿음이었다 그 И 말입니다. также его вера состояла в том, что он и побеждал свои желания. 그 다음에 두 번째로 오네시모는 그러면 무엇을 보여주고 있는 겁니까? Тогда рассмотрим во-вторых Анисима. 자, Что 11절입니다. показывает Анисим? 11 стих читаем. Он был некогда негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне. Я возвращаю его. 자, 이 오네시모는
전에 주인인 빌레몬의 돈을 훔쳐서 도망간 노예입니다. Анисим был рабом, который обокрал своего господина Филимона и сбежал. 자, 돈을 훔쳐서 도망간 노예는 사형이거든요. Раб, который обокрал своего господина, его ожидает смертный приговор. 이 사람은 빌레몬에게 전혀 무익한 사람이었습니다. И поэтому для Филимона он был уже негодным. 그런데 이제 유익한 사람이 되었어요. Но теперь он стал для него полезным. 자, 감옥에 갇힌 바울을 만났던 겁니다. Потому что он встретился в темнице с узником Павлом. 복음을 믿고 완전히 새로운 사람으로 변화가 된 거예요. А это значит, что он, услышав благую весть, уверовал и стал совершенно другим 무익한 человеком. 삶 가운데서 예수 그리스도의 역사로 말미암아서 변화된 모습을 보입니다. То есть это показывает, что человек, бывший негодным, он через то, что уверовал в Иисуса Христа, через воздействие Духа Святого стал теперь пригодным. 이것은 주님이 우리와 함께 하실 때 일어나는 변화의 모습을 보여주는 И 겁니다. это показывает на те преображения, изменения нашей жизни, которые происходят, когда Господь Бог будет действовать в нас. 에베소서 2장입니다. Откроем Ефесянам 2 главу, 235 страница. 2장 1절에서 2 глава с 1 3절입니다. по 3 стихи, 235 страница. Ефесянам 2 глава с 1 по 1 по 3 стихи, 235 страница. Читаем. «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда по вашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие». 우리도 오네시모처럼 주님께 무익한 자였습니다. И мы, как Анисим, были негодными для Господа Бога. 죄와 허물로 죽어 있었습니다. Мы были мертвы по преступлениям и грехам своим. 세상 풍속을 쫓아 살았습니다. И мы жили, следуя прихотям мира сего. 공중의 권세 잡은 자, 즉 마귀를 따라서 살았던 То 겁니다. есть мы жили по воле князя воздуха, господствующего в воздухе, то есть дьявол. 육체의 욕심을 따라서 지냈어요. И мы жили по прихотям плотским. 자기 마음대로 살았던 То 겁니다. есть мы жили, как хотели. 우리는 본질상 진노의 자녀였다 이렇게 표현하고 И 있습니다. поэтому сказано, что мы по природе были чадами гнева. 4절 5절입니다. А теперь 4-5 стихи. 4-5 читаем. «Бог, богатый милостью по своей великой любви, которую возлюбил нас, и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом. Благодатью вы спасены». 어떤 일이 벌어진 겁니까? Что произошло? 우리는 본질상 진노의 자녀였는데 Мы по природе были чадами гнева. 긍휼에 풍성하신 하나님이 계셨습니다. Но был Бог, который полон милости. 자, 긍휼이라는 것은 죄인을 불쌍히 여기는 하나님의 사랑을 얘기하는 겁니다. Милость это означает любовь Божья, которую Бог любит грешников. 자, 긍휼에 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하셨어요. Богатой милостью Бог возлюбил нас. 사랑한다고 말만 하신 것이 아니죠. И не только на словах Он возлюбил нас. 사랑하셔서 독생자 예수 그리스도를 십자가에 내어주기까지 하신 겁니다. Он так возлюбил нас, что отдал даже Сына Своего Единородного, Иисуса Христа. 죄와 허물로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살리셨습니다. И поэтому нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом. 자, 이게 우리가 구원받은 겁니다. А это означает наше спасение. 또 함께 일으키고 그리스도 예수 안에서 함께 하늘에 앉히셨다. И Он не только оживотворил нас со Христом, но Он также нас посадил на небесах во Христе Иисусе. 예수 그리스도의 구속으로 말미암아서 우리의 신분이 완전히 바뀐 겁니다. И через действие спасения, которое совершил Иисус Христос, наш статус в корне изменился.
우리의 시민권은 하늘에 있다고 말씀하셨습니다. И сказано, что мы теперь, наше жительство теперь в Царстве Божьем. 왜 그렇게 하셨느냐? Почему он так сделал? 7절입니다. 7 стих, прочитаем 7 стих. Почему? «Дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей, благости к нам во Христе Иисусе». 예수 그리스도 안에서 우리에게 자비를 베푸심으로 말미암아서 그 은혜가 풍성하다는 것을 여러 세대에 나타내기 원하셨기 때문입니다. Потому что через Иисуса Христа Он хотел нам показать преизобильное богатство благодати Своей в грядущих веках. 역사 가운데서 거듭난 사람이 있다는 것은 무슨 뜻이죠? Что означает то, что в истории человечества есть рожденные свыше? 내 개인의 구원은 역사 속에서 무슨 의미를 가지고 있습니까? Какое значение, какой смысл носит мое личное спасение в истории человечества? 구원받으면 나는 천국 간다가 아니고 단순하게 Не просто то, что я, если получил спасение, войду теперь в Царство Божие. 이 세상의 역사 속에서도 내 개인의 구원이 분명한 의미가 있다고 얘기하고 있습니다. Здесь говорится о том, что и в истории человечества, для этого мира также имеет значение мое личное спасение. 내 한 사람이 구원받았지만 개인의 것이 아니었던 거예요. А это значит, хотя я отдельный человек получил спасение, но это не только мое личное. 내가 구원받음으로 말미암아서 하나님의 은혜가 이 세상에 있다는 것을 나타내고 있는 겁니다. Потому что через то, что я получил спасение, тем самым показывается, что есть благодать Божия в этом мире. 왜 우리를 구원하셨느냐? Почему Он совершил наше спасение? 천국에 가도록 하기 위해서다라고만 생각하면 하나님의 보다 그 풍성한 은혜를 아주 적게만 이해하고 있는 거예요. Но если мы будем воспринимать это как только то, что Он нас спас для того, чтобы ввести в Царствие Свое, то тем самым мы преизобильная милость Божию, мы Его умоляем, эту милость Божию. 아담을 창조한 것처럼 Как создал Бог человека Адама, 그리스도 안에서 우리는 완전히 새롭게 창조된 사람입니다. а мы в Иисусе Христе совершенно по-новому мы созданы. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다라고 선포하셨습니다. И поэтому Господь провозгласил: итак, кто в Иисусе Христе, тот новая тварь. Прошлое ушло, древнее ушло, теперь все новое. 자, 10절입니다. 10 стих читаем. Читаем 10 стих. «Ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять». 여기 보면은 우리는 그의 만드신 바라 Здесь сказано: мы Его творение. 새로운 피조물이 됐습니다. 새로운 창조. Мы по-новому уже сотворены. 그래서 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위하여 지으심을 받았다 그랬습니다. И сказано, что мы созданы во Христе Иисусе на добрые дела. 그러니까 나를 구원하신 목적이 있죠. Теперь мы видим, что есть цель, с которой Бог совершил мое спасение. 이 땅에 사는 동안 그리스도 예수 안에서 선한 일을 하도록 하기 위해서 창조했다는 겁니다. И это 구원하셨다는 означает, 겁니다. что совершил мое спасение Господь Бог для того, чтобы в этом мире через Иисуса Христа, пребывая в Иисусе Христе, мы творили добрые дела. 구원받으면 천국이다 하고 끝인 것처럼 얘기한다면 А если мы будем говорить так: я получил спасение, и теперь на этом все, 그러면 하나님의 뜻과 다른 거예요. то это означает, что не соответствует воле Божией. 하나님은 선한 일을 위해서 우리를 창조하셨습니다. Потому что Бог создал нас новыми для того, чтобы мы совершали добрые дела. 주 안에서 의인이 되었기 때문에 Так как мы в Господе стали праведниками, 의인으로서 마땅히 선한 삶의 열매를 드러내야 되는 거예요. и мы теперь, будучи праведниками, должны достойные плоды и приносить. 세상 풍속이 어떠할지라도 Какими ни были обычаи мира сего, 그리스도인은 선한 삶을 살아가는 사람입니다. христианин – это тот, который ведет праведный образ жизни. 선한 삶이 뒤따라오지 않는다면 А если добрая жизнь наша не следует за нами,
그의 구원은 헛된 것입니다. то тогда спасение наше было напрасно. 그 사람은 예수님이 십자가에서 헛되이 돌아가셨다고 말하고 있는 사람입니다. Потому что такой человек говорит, афиширует о том, что смерть Иисуса Христа на кресте была напрасной. 오네시모는 전혀 쓸모없는 사람이었습니다. 주인에게. Анисим был тем, который ни на что не годен был пред Господом. 그런데 이제는 바울에게뿐만 아니라 빌레몬에게도 유익한 사람으로 완전히 바뀌어버렸잖아요. Но он теперь стал полезным не только для апостола Павла, но даже и для Филимона. То есть совершенно изменился. 놀라운 변화된 모습이잖아요. 변화된 놀라운 모습입니다. Это удивительный образ, измененный образ. 믿음은 이렇게 삶의 변화로 분명하게 드러나는 겁니다. И так вера вот проявляется изменением жизни. 그래서 변화 없는 구원이라는 것은 있을 수가 없습니다. А это означает, что не может быть спасения без всяких изменений. 자, 우리가 한 가지 주의해야 될 것은 То, в чем мы должны быть осторожны. 그리스도인의 변화는 어떤 거예요? Изменение христианина каким должно быть? 과거의 성품이나 과거의 생활을 조금 좋은 쪽으로 이렇게 개선해 나가는 것일까요? Неужели это означает, что прошлую жизнь, то есть жизнь, которую вы раньше вели, и ваша ситуация обыденной жизни вашей, все это немного улучшилось? 아닙니다. Нет, не в этом. 개선해 가는 것이 아니에요. Вы не совершенствуете таким образом свою жизнь, 완전히 새로운 창조입니다. 새로운 창조. а совершенно уже новое сотворение. 새로운 성품을 가졌단 말이에요. 새로운 Это 성품. 새 означает, 생명. что новое качество, новая жизнь вошла в меня. 이 새로운 성품이 И это новое мое качество. 성령의 역사로 말미암아서 옛 성품을 통제하기 때문에 Через Духа Святого она управляет, то есть подавляет мои прежние качества. 그러니까 변화된 것처럼 보이는데 И поэтому видим как бы изменения. 이거는 개선도 아니고 개혁도 아니에요. Но 옛 것을 개선하는 것도 아니고 개혁도 아닌 겁니다. Это не является реконструкцией того, что было раньше, и это не является усовершенствованием чего-то 그렇게 прошлого. 보일 뿐입니다. Только так кажется. 진실은 뭐예요? А что в настоящем? 완전히 새로운 창조가 되는 거예요. 완전히 새로운 창조. Совершенно новое строение. 완전히 새로운 생명, 새 성품을 갖는 거예요. Новая жизнь и новое качество. 그 우리의 변화된 모습은 거기에서 나오는 겁니다. И наш облик измененного вот в этом и показывается, проявляется. 그래서 우리가 옛 성품이 뭐 이렇게 변화가 되어 가지고 선한 것이 나온다고 생각하는 건 오해입니다. И поэтому, если мы будем считать, что мои древние качества, они изменились в лучшую сторону и теперь вот так вот проявляется, это ошибка. 우리의 육신은 하나님 법에 굴복하지 않습니다. Потому что наша плоть, моя плоть, она не хочет пред Богом смириться. 굴복하지도 않고 할 수도 없다고 로마서에서 분명하게 밝히고 있습니다. И послание к римлянам четко говорится, что не хочет, не только не хочет, но и не может. 왜 이 오네시모가 유익한 사람이 되었느냐? Так почему же тогда Анисим стал полезным? 바울이 전해준 복음으로 말미암아서 참으로 거듭난 사람이 되었고 Потому что он через благовествование апостола Павла стал действительно рожденным свыше. 거듭났다 그 말은 완전히 새롭게 창조가 되었다 그 말이거든요. Родился свыше, это означает, он по-новому был сотворен. 새 성품으로 말미암아서 유익한 자가 된 겁니다. Он стал полезным благодаря новым качествам, которые в нем появились. 자, 그래서 어찌됐든 그리스도인은 선한 일을 위해서 지음을 받으신 자인데 오네시모가 완전히 이렇게 변화가 된 거예요. И как бы то ни было, но христианин – это тот, который по-новому создан на добрые дела, и Анисим стал таким. 그다음에 세 번째 우리는 빌레몬을 만납니다. И третья личность – это Филимон. 자, 빌레몬은 어떤 사람이죠? Каков Филимон? 5절입니다. 본문. Читаем 5 стих нашего основного текста. 5 стих. 262 страница, 5 стих. Читаем. «Слыша о твоей любви и вере, которую имеешь к Господу Иисусу и ко всем святым». 자, 주 예수와 및 모든 성도에 대한 내 사랑과 믿음이 있다 그랬습니다.
Здесь сказано, что ты имеешь любовь и веру к Иисусу Христу и ко всем святым. 자, 빌레몬은 무엇을 가지고 있어요? Итак, что имеет Филимон? 주 예수와 모든 성도에 대한 사랑을 가지고 있네요. Он имеет любовь к Иисусу Христу и ко всем святым. 그 다음에 주 예수와 모든 성도에 대한 믿음도 가지고 있네요. И также в нем есть вера к Иисусу Христу и ко всем верующим. 예수님에 대한 사랑과 믿음만 있는 게 아니에요. Не только любовь и вера в Иисуса Христа. 모든 성도에 대해서도 사랑과 믿음을 가지고 있었습니다. У него была вера и любовь и ко всем святым. 즉 빌레몬이라는 사람은 철저하게 믿음과 사랑으로 다스림을 받는 사람이었다 그 말입니다. И это означает, что Филимон был тем, который любовью и верою был управляем. 빌레몬의 삶 속에서는 그 믿음과 사랑이 철저하게 드러나 있었던 겁니다. А это значит, что в его жизни четко проявлялась эта любовь и вера. 그래서 그리스도인의 삶의 근본적인 원리를 우리는 발견합니다. И таким образом мы видим основной принцип в жизни христианина. 주 예수에 대한 믿음과 사랑, 주 예수에 대한 믿음과 성도에 대한 믿음. Любовь к Иисусу Христу и к верующим, святым. 그 다음에 주 예수와 성도에 대한 그 믿음은 사랑으로서 나타난다고 되어 있는 겁니다. И 표현되는 겁니다. сказано, что эта вера, она выражается через любовь. 자, 사랑은 어떻게 역사합니까? А как действует любовь? 믿음을 통해서 사랑이 역사한다 그 말이에요. Через веру воспроизводится действие любви. 그래서 갈라디아서 5장 6절에 그리스도 예수 안에는 사랑으로서 역사하는 믿음뿐이다 이렇게 돼 있어요. 한번 И 찾아봅시다. поэтому давайте 갈라디아서 5장 найдем 6절. Галатам, послание Галатам, 5 главу, 6 стих. 5장 6절입니다. 5 глава, 6 стих, послание Галатам. Это 232 страница. Послание Галатам, 5 глава, 6 стих, 232 страница. Читаем. «Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания, но вера, действующая любовью». 자, 그리스도 예수 안에서 값어치 있는 것이 뭐예요? Что ценно в Иисусе Христе? 참으로 값어치 있는 신앙의 삶이 무엇입니까? Что является именно ценной, настоящей ценной в жизни вере? 사랑으로서 역사하는 믿음뿐이니라 그랬습니다. Вера, действующая любовью. 자, 믿음은 사랑으로 드러난다 그 말이에요. А это означает, вера как раз наша проявляется через любовь. 그리고 이 믿음은 소망을 품고 있는 거예요. И эта вера также имеет в себе надежду. 사랑으로서 역사하는 믿음뿐이다. Есть только вера, действующая любовью. 빌레몬이 이것을 잘 보여주고 있는 거예요. Филимон это четко показывает. 에베소서 3장입니다. Откроем Ефесянам 3 главу. Ефесянам 3 глава. 에베소서 3장 20절 21절입니다. 236 страница. Ефесянам 3 глава. 20-21 стихи, 236 страница. Читаем. «А тому, кто действующий в нас силою, может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. Тому слава в Церкви во Христе Иисусе во все роды, от века до века. Аминь». 주님의 능력이 어떻게 우리에게 на타납니까? Как сила Божия проявляется в нас? 이게 중요한 것은 우리 가운데 역사하시는 능력대로입니다. 우리 가운데. Важность состоит в том, что силою, действующую в нас. 우리 안에서라 그랬습니다. Потому что здесь сказано силою, действующей в нас. 자, 그 우리 안이 어디예요? 우리 안이. Где это в нас? 거기 21절에 답이 있습니다. В 21 стихе есть ответ. 교회 안에서 이렇게 돼 В 있습니다. церкви, 그 다음에 그리스도 예수 안에서 이 말이거든요. во Христе Иисусе. 그러니까 우리 안이라는 말을 교회 안이라고 표현을 했고 그리스도 예수 안이라고 했단 말이에요. То есть мы видим, что слово в нас показано в следующем стихе, как в церкви, во Христе Иисусе. 그래서 우리가 그리스도 예수 안에 있다 이 말은 И то, что мы пребываем в Иисусе Христе, 교회 안에 있다는 말이 되는 겁니다. это означает, что мы находимся в церкви. 여기서 말하는 교회는 뭐죠? И что такое церковь в данном стихе? 거듭난 사람들의 무리 가운데 있다 그 말이에요. Это означает, мы находимся в собрании рожденных свыше людей. 그래서 여기서 우리 가운데 역사한다 그 말은 무슨 말이냐면
에베소에서 구원받은 사람들 가운데서 하나님의 능력이 나타난다 그 말입니다. И сила, действующая в нас, это означает, что именно Господь Бог действует среди спасенных, собраний спасенных людей, находящихся в Ефесе. 자, 빌레몬은 골로새 사람이었습니다. 골로새 А 교회 성도였습니다. Филимон был 골로새 성도. верующим жителем 골로새 Колосии. 성도. 그러니까 골로새 교회 가운데서 사랑으로 역사하는 빌레몬의 믿음이 드러났던 거예요. И поэтому в церкви в Колоссии как раз проявилось действие веры через любовь. 자, 정리해 봅시다. Давайте подведем итог. 우리는 빌레몬에게서 믿음과 사랑의 원리를 발견합니다. Мы через Филимона видим, учимся принципам веры. 그 다음에 오네시모에게서 무익한 자에서 유익한 자로 변화를 우리는 발견합니다. И также мы обнаружили через Анисима, как, будучи негодными, стали годными. 우리는 바울에게서는 어떤 고난이라는 환경과 개인의 어떤 권위라든가 개인의 소욕을 넘어서는 믿음의 모습을 볼 수 있습니다. А через апостола Павла мы видим силу, веру, через которую можно перешагнуть через страдания, через свои права и через желания свои. 자, 이것이 개인의 이 세 개인의 모습 속에서 실제로 일상 가운데 드러나는 모습입니다. А это как раз то, что на самом деле в жизни проявляется, показано вот через этих трех героев. 자, 그 다음에 그러면은 이 세 사람의 인간 관계 속에서는 어떤 것들이 밖으로 드러나고 있습니까? Тогда в взаимоотношениях этих трех людей, как это обнаруживаем? 한마디로 사랑입니다. Одним словом мы можем обозначить любовь. 볼 수 있는 건 사랑이에요. То, что мы можем увидеть, любовь. 사랑을 통해서 믿음이 있다는 것을 본 겁니다. Через любовь мы увидели, что в нем есть 자, 그럼 вера. 먼저 바울하고 빌레몬하고 관계를 한번 생각해 봐요. Давайте тогда рассмотрим отношения апостола Павла и Филимона. 자, 14절입니다. 14절. 14 стих. Наш основной текст, 262 страница послания Филимону, 14 стих. Читаем. «Но без твоего согласия ничего не хотел сделать, чтобы доброе дело твое было не вынуждено, а добровольно». 바울은 명령을 할 수 있었는데 Апостол Павел мог приказать, 오히려 사랑으로서 빌레몬에게 간구를 하고 있습니다. но он по любви просит его. 빌레몬, 네가 동의하지 않는다면, 허락하지 않는다면 나는 아무것도 하지 않겠다 그랬어요. И апостол Павел говорит: Филимон, если ты не будешь согласен, я не буду ничего этого делать. 왜요? Почему? 그렇다면 너의 선한 일이 억지처럼 보일 것 아니냐? Потому что если ты по приказу моему делаешь, что это же будет вынужденное добро от тебя. 네 자원하는 마음으로 이걸 하기를 원한다 그랬습니다. А я хочу, чтобы ты добровольно это сделал. 자, 이걸 다시 한번 풀어서 한번 설명해 보죠. Давайте мы это рассмотрим, раскрывая все. 빌레몬, 너의 믿음을 보건대 Филимон, я вижу твою веру. 만약에 내가 오네시모를 내 옆에 둔다고 해도 너는 불평하진 않을 것이다. Если я, например, Анисима оставлю с собою, чтобы он прислуживал мне, то тебе это не будет никак, на тебя не будет влиять. 나는 명령할 수도 있고 그런 권리도 있다. У меня есть право, я могу и приказать, 그런데 그렇게 하지는 않겠다. но я не буду так поступать. 나는 네가 자원하는 마음으로 이 일을 승낙해 주기를 원한다. Я желаю, чтобы ты сам добровольно пожелал такое. 여기에 놀라운 게 들어있는데요. И в этом есть удивительное. 뭐가 들어있습니까? Что? 바울은 빌레몬에게 선한 일을 할 수 있는 기회를 준 겁니다. Мы видим, что апостол Павел предоставляет Филимону возможность совершить доброе дело. 만약에 바울이 승낙 없이 오네시모를 곁에 둬도 틀린 것은 아니지만 이럴 때는 빌레몬 편에서는 선한 일을 할 기회를 잃어버리는 거예요. Потому что апостол Павел ведь имел право, не дожидаясь согласия Филимона, оставить Анисима, чтобы он прислуживал ему, и тогда Филимону не предоставилось бы возможности совершить доброе дело. 그런데 빌레몬에게 승낙을 구했을 때는 빌레몬에게도 선한 일을 할 수 있는 기회를 주는 겁니다. А когда апостол Павел
и спрашивает согласие у Филимона, это означает, он ему предоставляет возможность сделать доброе дело. 승낙 없이 오네시모를 바울 곁에 두었을 때 А когда без согласия он оставил бы Анисима возле себя, 빌레몬은 불평할 수는 없었을지 모르지만 возможно, Филимон не стал бы из-за этого недовольства выражать, 마음에 문제가 될 수도 있지 않겠습니까? но, может быть, в душе у него возникла бы проблема. 선한 일을 억지로 한 것처럼 돼버리는 거예요. 자기 입장은. И тогда получается, что Филимон вынужденно совершил доброе дело, 도망친 노예이기 때문에 потому что это сбежавший раб. 이 잡아서 노예를 데리고 와야 되는 상황인데 И поэтому этого раба, если ты поймал, должен привести к хозяину. 바울이 옆에다가 딱 둬버리면 А апостол Павел вместо этого, если оставляет его при себе, 잡아올 수가 없는 거예요. то тогда его не могут забрать. 법대로 집행이 불가능해버리는 겁니다. Потому что уже по закону никто не может его забрать. 자, 그 다음에 또 한 가지는 И еще одно. 만약에 억지로 할 수 없이 선행을 한다면 다른 사람들 때문에 눈치 봐서 Если из-за того, что в глазах других людей не хочется опозориться, и поэтому человек вынужденно совершает доброе дело, 찬성합니까? 하고 물어보니까 и когда спросили, вы согласны? 자기가 자원해서 손을 딱 드는 게 아니라 Он поднял руку не от того, что ему хотелось. 주변을 딱 이렇게 돌아보더니 Он посмотрел вокруг себя. 손든 사람 많네, 나도 들어야지. Большинство согласно, значит и мне надо. 뭐 좋은 일을 할 때도 그럴 수 있어요. Да, когда мы добрые дела делаем, возможно и такое. 이거는 선한 일을 했는데 틀림없이 И, конечно, этот человек доброе дело сделал, 최고의 수준의 선한 일은 아닙니다. но это не является по-настоящему добрым делом. 사실은 억지로 한 거예요. На самом-то деле он вынужденно совершил это. 선한 결과를 가져왔기 때문에 선한 일은 틀림없습니다. Но так как это дело имело плоды добрые, и поэтому действительно это было добрым 근데 делом. 어떤 선이 최고예요? Но какое добро настоящее? 예수님 보셔요. Посмотрите на Иисуса. 예수님은 자원해서 십자가로 나가셨어요. Иисус 자원해서. Христос добровольно пошел на крест. 그러면은 자기가 스스로 자원하는 마음으로 선한 일에 참여가 된다면 그게 최고입니다. 주님께는. А это означает, если сам ты добровольно идешь на доброе дело, то для Господа Бога это было самым высшим добром. 바울은 빌레몬에게 이런 기회를 준 거예요. И апостол Павел Филимону предоставил такую возможность. 이것이 바울이 빌레몬을 사랑하는 모습입니다. Это и было любовью по отношению к Филимону со стороны апостола Павла. 여기서 우리는 무엇을 발견합니까? И что мы обнаруживаем здесь? 고린도전서 13장 5절에 이렇게 되어 있습니다. Первое послание к Коринфянам, 13 главе, 5 стихе сказано. 사랑은 자신의 유익을 구치 아니하며 Любовь не ищет пользы себе. 자기 유익만 구했다면 이렇게 할 이유가 전혀 없습니다. Потому что если бы искал пользы только себе самому, то не нужно было вот так поступать. 그리스도인의 사랑은 Любовь христианина 자기가 먼저가 아닌 거예요. на первом месте не я. 자기의 유익을 구하는 게 아닙니다. Не выгоду для себя ищешь. 다른 사람의 유익을 구하는 것이 먼저예요. На первом месте польза для другого человека. 바울에게서 그런 모습이 드러나 있는 겁니다. И в апостоле Павле мы видим вот такую вот черту. 자, 그 다음에 바울과 오네시모 관계 한번 생각해 А 봅시다. теперь рассмотрим отношения между Павлом и Анисимом. 자, 18절입니다. 18 стих. Читаем 18 стих. Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне. 저가 만일 내게 불의를 행했거나 진 것이 있거든 이것을 내게로 회개하라 그랬거든요. И апостол Павел говорит, если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне. 오네시모는 단순하게 도망만 자유를 찾아서 도망만 친 노예는 아니었어요. Анисим не был тем, который только сбежал от господина своего. 뭔가 불의를 행한 것이 있을 수 있습니다. Наверное, было что-то нечестивое, злое, что он сделал. 그다음에 내게 진 것이 있거든 내게로 회개하라 그랬거든요. И апостол Павел говорит, если он что должен, считай это на мне. 무슨 얘기냐면 오네시모는 주인인 빌레몬의 돈을 훔쳐가지고 도망을 가버린 거예요. О чем это говорит? Анисим сбежал не просто сам только, а он сбежал
украв деньги. 정말 무익한 노예였습니다. То есть он был негодный раб, 그런데 바울을 만났어요. но встретился с апостолом Павлом. 유익한 자로 변화가 И 되었고 он поменялся, стал полезным. 바울하고 친밀하게 교제하는 관계가 됐고 И теперь у него дружеское отношение с Павлом сложилось. 바울의 아들이 되었던 거예요. Он 아들이. даже стал признанным сыном апостола Павла. 그래서 처음에 이 오네시모를 종이라고 이렇게 표현이 되어 있는데 노예라고 되어 있는데 И вначале Анисима обозначает как раба, 그런데 사도 바울은 오네시모를 뭐라고 얘기합니까? но что говорит апостол Павел об Анисиме? 갇힌 10절에 보면 갇힌 중에서 낳은 아들이라고 이렇게 표현을 하고 있어요. Он говорит, что сын мой, которого родил я в узах моих. 자, 그다음에 12절에는 저는 내 신복이다 이렇게 되어 있습니다. И также в 12 стихе он говорит, ты же прими его, как мое сердце. 그다음에 16절에는 어떻게 되어 있어요? А в 16 стихе что сказано? 사랑받는 형제라고 표현하고 있습니다. Он говорит, что он брат мой возлюбленный. 바울은 오네시모를 구원받도록 도왔을 뿐만 아니라 오네시모를 감싸주고 계속해서 보호해주고 있는 거예요. Это означает, апостол Павел не только помог Анисиму получить спасение, но он постоянно его опекает, оберегает. 고린도전서 13장 7절에 사랑은 모든 것을 참으며라고 표현이 되어 있습니다. И в первом послании к Коринфянам, 13 главе, 7 стихе сказано, любовь все переносит. 여기 참는다라는 헬란 말이 지붕이라는 뜻입니다. 지붕. И все переносит. Эти слова на греческом языке означают как крыша, покрывает. 근데 Все покрывает. 무슨 지붕인 줄 아세요? А какая это крыша? 비가 막 내려요. Когда дождь идет, 우산을 가지고 있지 않아요. а зонта нет с собой, 그럼 지붕 밑으로 들어가야 되죠. тогда 비를 надо 피하기 위해서. спрятаться под какой-нибудь навес. Так? 그래서 참는다는 거는요. 빗줄기를 피하기 위해서 빗줄기를 피하게 해주는 그 지붕을 말하는 겁니다. И поэтому в данном случае все покрывает это и означает, что он становится как бы навесом, который преграждает от дождя. 그러니까 사랑은 모든 것을 참는다. И любовь все переносит. 사랑은 빗줄기를 피하게 해주는 지붕이다 그 말입니다. А это значит, что любовь является тем навесом, который скрывает нас от 그 дождя, 친구를 그 наказания. 아래로 피신하게 해준다 그 말입니다. И это означает, что дает возможность кому-то спрятаться в этом. 바울의 사랑은 오네시모를 보호하는 지붕이 돼 주었다 그 말이거든요. И это означает, что любовь апостола Павла как раз была покровом для того, чтобы мог там спрятаться Анисим. 사랑은 모든 것을 참는다 그 말은 Любовь все покрывает. 그것이 예수 그리스도께서 십자가로 말미암아서 사람들 사이에서 창조한 그 새로 창조하신 관계다 그 말입니다. А это означает, что как раз и есть взаимоотношения между людьми, которые благодаря тому, что Иисус Христос на кресте искупил нас совершенно. 새롭게 창조한 관계입니다. 사랑은 모든 걸 참는다는 거는요. То, что любовь все 사람들에게서. покрывает, это означает, что тем самым все помогает спрятаться от всего. 사랑은 무엇에 달렸어요? Любовь от чего зависит? 저 사람이 내게 어떤 사람이냐가 아닙니다. Не от того, что для меня этот человек. 저 사람이 어떤 사람이냐에 달려 있는 것이 아니에요. Не зависит от того, каков этот человек. 그럼 어디에 사랑이 달려 있는 거예요? От чего зависит любовь? 예수 그리스도가 저 사람을 위해서 무슨 일을 하셨는가에 달려 있는 거예요. А зависит от того, что Иисус Христос для этого человека сделал. 우리가 더 많이 사랑하지 못하는 이유가 뭔 줄 아세요? Вы знаете, в чем причина того, что мы не можем большую любовь показать? 저 사람이 나한테 어떻게 했는데? Вот он мне вот что сделал. 저 사람이 나한테 어떻게 했는데거든요. Потому что сразу же на первом месте, а он что для меня сделал? 근데 성경에서 말하는 사랑은 그게 아니에요. Но любовь, о которой говорит Библия, состоит не в этом. 예수님이 저 사람을 위해서 무슨 일을 했는데 Что сделал Иисус Христос ради этого человека? 거기에 의해서 사랑이 결정이 되는 거고 그 사람의 가치가 결정이 되는 거예요. Именно ценность этого человека зависит от этого.
내가 그 사람을 어떻게 생각하느냐가 중요한 게 아닙니다. Важность не в том, как я отношусь к этому человеку. 우리는 구원받았다고 말하지만 Мы говорим, что мы получили спасение. 서로 사랑해야 된다고 말하지만 Мы говорим, что мы должны любить друг друга. 무슨 사랑을 얘기하고 있는 거예요? Но о какой любви мы говорим? 세상 풍속대로 사랑하는 것에 빠져 있는 거예요. 세상 Мы 풍속대로. погрязли в общественном мнении, то есть так же точно, как мир этот любит. Вот в этом мы и погрязли. 이방인들도 자기에게 잘하는 사람은 사랑합니다. Потому что и язычники любят тех, кто к ним хорошо относится. 그리스도인의 사랑이 다만 그것뿐이라면 Если любовь христианина только в этом и состоит, 자기가 이방인이라고 말하고 있는 건 아닐까요? не означает ли это, что ты утверждаешь, что я тоже язычник? 성경이 말하는 사랑은 사랑이라는 글자는 같지만 И любовь, о которой говорит Библия, хотя обозначение одно и то же, слово «любовь», 내용은 완전히 다른 но 거예요. содержание совершенно другое. 중요한 게 뭐예요? Что важно? 예수님이 그 사람을 위해서 무슨 일을 하셨는가? Важно, что Иисус Христос для этого человека сделал. 우리가 그 한 가지 관점만 올바로 붙잡는다면 Если мы только правильно будем вот так рассматривать этот вопрос хотя бы, 더 많은 것을 참을 수 있고 тогда мы больше терпения сможем проявить во всех делах. 모든 것도 참을 수 있습니다. И мы сможем все превозмочь, то 자, есть 그다음에 перенести. 세 번째로 И в-третьих, 오네시모와 빌레몬의 관계 한번 생각해 봅시다. давайте рассмотрим теперь взаимоотношения между Анисимом и Филимоном. 오네시모는 돈을 훔치고 도망간 노예입니다. Анисим раб, который сбежал, обокрав своего хозяина. 이제 오네시모는 십자가의 복음으로 말미암아서 믿음을 가졌습니다. И Анисим теперь через благую весть о кресте получил спасение. 믿음은 그에게 어떻게 역사합니까? И эта вера, которую он получил, как в нем действует? 자, 그는 구원받았습니다. Он получил спасение. 영원히 죄사함 받았습니다. Он получил вечное искупление всех грехов. 그런데 이 세상에 사는 동안 Но пока он живет в этом мире, 여전히 그는 빌레몬에게서 돈을 훔쳐 도망친 노예입니다. но он все-таки является рабом, который, обокрав своего хозяина Филимона, сбежал. 이전 것은 지나갔으니 새 것이 되었도다. Но сказано, древнее прошло, теперь все новое. 그러면 빌레몬하고 관계 속에서 빚진 것들도 다 해결된 겁니까? Тогда означает ли это, что тот долг, та сумма, которую он украл у Филимона, она вся уже расплачена? Рассчитался он с этим или нет? 아닙니다. Нет. 바울은 그래서 빌레몬에게 사랑으로서 간구한다 그랬거든요. И поэтому апостол Павел, обращаясь к Филимону, и говорит: с любовью прошу 자, тебя. 오네시모가 참으로 믿음을 가졌다면 Если Анисим действительно имеет веру, 자신의 잘못된 것들을 바로 잡아야 됐습니다. он должен все то, что было неправильно у него, все это в правильное русло направить. 어떤 거예요? Что неправильно? 도망친 노예는 Раб, который сбежал, 당시 법에서 по закону того времени, 반드시 주인에게 돌아가야 됩니다. обязательно должен вернуться к своему господину. 주인은 사형까지 시킬 수 있어요. А господин вправе даже убить его. 그럼 오네시모가 구원을 받았습니다. Анисим получил спасение. 그럼 그 믿음은 어떻게 일을 해야 돼요? Тогда вера его как должна теперь действовать? 바울이 해야 될 일이 뭐예요? Что должен сделать Павел? 주인인 빌레몬에게 이 오네시모를 먼저 돌려보내는 일을 해야 되는 В 겁니다. первую очередь он должен господину Филимону, раба его, и отправить. 그 오네시모는 무슨 일을 해야 돼요? Тогда Анисим что должен теперь делать? 오네시모의 믿음은 죽음을 무릅쓰고라도 그거는 내가 마땅히 해야 될 일이기 때문에 주인에게 돌아가야 되는 겁니다. Анисим, хотя ему угрожает смертельная опасность, но он обязан вернуться своему хозяину. 이것이 믿음의 역사입니다. Это и есть действие веры. 이럴 때 그러면 믿음은 빌레몬에게 어떻게 역사합니까? И в таких случаях, как же тогда действует вера? 바울의 편지를 받고 오네시모를 형제로 받아들이도록 마음의 준비를 하고 있는 거예요. То есть, получив письмо от Павла, Филимон готов уже Анисима принять как брата. 빌레몬도 구원받은 믿음이 있기 때문에 Потому что и у Филимона есть вера спасенная. 바울이 말했습니다.
Поэтому апостол Павел говорит 16절에 보면은 в 16 стихе, 이후로는 종과 같이 아니하고 종에서 뛰어나 사랑받는 형제로라고 이렇게 돼 있어요. он говорит, уже 형제로 둘 줄 알아. не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного. 그러면 오네시모가 오면은 어떻게 받아들여야 돼요? Итак, когда Анисим вернется, как Филимон должен его принять? 빌레몬의 믿음은 오네시모를 종과 같이 아니하고 종에서 뛰어난 사랑받는 형제로 받아들이는 겁니다. Вера 이것이 믿음의 역사입니다. Филимона должна состоять в том, чтобы он воспринял уже Анисима не как сбежавшего раба, а как уже возлюбленного брата. 형제로 받아들이는 То есть, 것입니다. как брата должен он принять. 그 다음에 17절에 이렇게 돼 있습니다. И в 17 стихе сказано: 네가 나를 동무로 알진대 Итак, если ты имеешь общение со мною, 저를 영접하기를 내게 하듯 하라. то прими его, как меня. 그러면 바울과 빌레몬은 어떤 사이예요? А между Павлом и Филимоном какие отношения? 친구입니다. 친구. Друзья они. 그러니까 어떻게 И 받아들이라고요? поэтому, как должен он принять Анисима? 자기 종이었는데 Он был рабом его, 도망친 종이었는데 сбежавшим рабом. 돈을 훔쳐서 도망간 Не 종이었는데 просто сбежавшим рабом, но и обокравшим его. 바울과 같은 친구로 받아들이는 것이 믿음의 역사입니다. И действием веры является принять его так, как друга, каким другом является апостол. 바울은 이 빌레몬이 어떻게 할 것을 알았어요. И апостол Павел знал, как Филимон поступит. 21절입니다. В 21 стихе. В 21 стихе читаем. «Надеясь на послушание твое, я написал тебе, зная, что ты сделаешь и более, нежели говорю». 네가 순종한 걸 확신하기 때문에 나는 이 편지를 썼다. Апостол Павел говорит: «Я знаю, что ты послушаешься, и поэтому написал это послание. 네가 나의 말보다 더 행할 줄 안다. И 그랬어요. я знаю, что ты сделаешь больше, чем я тебе написал». 더 행하는 일은 뭘까요? А что означает больше? 뭘 더 행한다는 거예요? Что он больше сделает? 오네시모는 종이었는데 Анисим был рабом. 형제로 받아들이고 Он воспримет его теперь как брата, 친구로 받아들이려면 как друга. 뭐가 필요해요? Что необходимо для этого? 오네시모를 종에서 완전히 해방시켜주는 자유입니다. 자유. Это означает дать вольную рабу Анисиму. 그래서 성경에 기록하지 않았지만 빌레몬은 오네시모에게 종의 신분에서 해방시켜줬을 거다 그 말입니다. И поэтому, хотя Библия об этом не говорит, но это, наверное, означает, что Филимон дал вольную Анисиму. 자, 여기서 뭘 보는 거예요? И что мы видим через это? 고린도전서 13장 4절에 В первом послании к Коринфянам, 13 главе, 4 стихе. 사랑은 오래 참고 Любовь долго терпит. 사랑은 온유하며 그랬습니다. И сказано, что любовь скромна. 만약에 온유하지 않았다면 А если бы она не была такой скромной, смиренной, 만약에 사랑으로서 역사하는 이 믿음이 사랑으로서 나타나지 않았다면 빌레몬은 이걸 못하는 거예요. и если бы вера через любовь не проявилась, то тогда Филимон не смог бы ничего сделать. 여러분 노예고 종이었는데 Представьте себе, ведь он был рабом моим. 친구이고 사랑하는 형제로 받아들인다. А теперь надо мне принять его как друга, как брата любимого. 육신의 생각으로는 불가능해요. И физическими мыслями, плотскими своими мыслями невозможно это сделать. 내 육신은 불편합니다. Потому что моей плоти это очень не подходит. 그러지 Не 않겠습니까? так ли? 내가 무시하는 사람이었어요. Потому что это был человек, которого я даже не воспринимал как человека. 그 생명이 내 손에 달려 있었어요. Его жизнь зависела от меня. 내가 내 마음대로 할 수 있는 사람이었어요. Он был тем, над которым я мог делать все, что хочу. 그 사람과 형제가 된다. А теперь я стал с ним братом. 그 사람과 친구가 된다. И теперь я стал с ним другом. 육신의 생각으로는 할 수 없는 일입니다. По плотским мышлениям невозможно такое. 내 육신은 뭐라 그래요? Что говорит моя плоть? 나 못해. Я не могу. 상황 때문에 내가 할 수 없이 받아들이기는 하지만 Из-за сложившихся обстоятельств я его вынужденно приму обратно. 난 못해 마음으로는. Но в душе я не могу. 왜 그렇게 하는 거예요? Почему? 이것이 우리의 육신입니다. Это наше. 이건 사랑으로서 역사하는 믿음이 아니에요. Это не является верою, которая действует через любовь. 이건 내가 사랑이 없다는 증거가 되는 겁니다. Это как раз
доказательством является того, что во мне нет любви. 왜 그런 평가가 나오느냐? Но почему такое обозначение появляется? 저 사람이 어떤 사람이었는데, И этот, что за человек он был? 저 사람이 나에게 어떻게 했는데, Что он сделал ведь против меня? 그는 내 종이었어. Он был моим рабом. 도망가기도 했고, Он сбежал. 돈도 훔쳐갔다고. Даже обокрал меня. 내게 얼마나 손해를 끼쳤냐 그 말이에요. Какой ущерб он мне причинил? 얼마나 나를 불쾌하게 했느냐 그 말이에요. Сколько неудобств он мне сделал? 근데 믿음은 뭐라고 얘기합니까? Но что говорит вера? 그가 예수님 피로 거듭난 사람이라고 말하고 있습니다. Он, рожденный кровью Иисуса Христа. 하나님의 핏값으로 샀다고 얘기를 하고 Он 있습니다. искупленный кровью Господа. 사랑으로 역사하는 믿음은 다릅니다. Вера, которая действует любовью, она совершенно... 과거에 그가 어떤 사람이었든지 Каким бы ни был человек в прошлом, 핏값으로 주님 핏값으로 구속된 사람이기 때문에 так как он теперь искупленный драгоценной кровью Господа, 옛날에 그 사람으로 보지 않는 거예요. теперь мы его видим не как человека, которым был в прошлом. 예수 그리스도 안에서 보는 И 겁니다. мы теперь видим его в Иисусе Христе. 근데 우리는 우리 육신 속에서 뭐가 있어요? Но что в нашей плоти есть? 옛날에 이런 사람이었는데 Мы говорим, в прошлом же он был таким, 계속 붙잡고 있는 거예요. и за это держимся постоянно. 이건 완전히 육신으로 행하는 거잖아요. А это как раз и показывает, что я совершенно по плоти и действую. 사랑으로서 역사하는 믿음은 그렇지 않다 그 말입니다. А вера, действующая любовью, не такая. 사랑은 온유하기 때문에 그렇습니다. Потому что любовь, она всегда скромна. 그래서 우리 정리해 봅시다. Давайте подведем итог. 믿음은 Вера. 오네시모에게 법적인 의무를 행하도록 돌려보낸 거예요. Вера, она отправила Анисима, чтобы он исполнил все, как должно по закону. 믿음은 빌레몬에게 А вера Филимону, 노예를 온유하게 받아들이도록 했고, она сделала так, чтобы Филимон принял раба, вернувшегося со смирением. 사랑의 능력으로 법적인 의무도 면제를 해줬어요. И с любовью, действующую по вере, он даже дал ему вольную. 자, 그 다음에 7번째로 И в седьмую. 빌레몬의 집안에 있는 교회의 모습을 한번 생각해 봅시다. Давайте рассмотрим облик церкви, которая находится в доме Филимона. 자, 바울은 빌레몬의 집에 있는 교회에 편지를 보낸 거예요. Апостол Павел написал церкви, которая находится в доме 자, Филимона. 2절에 보면 Во втором 본문 2절에 стихе 보면 читаем. 읽어볼까요? Читаем. «И Афии, сестре возлюбленной, и Архипу, сподвижнику нашему, и домашней твоей церкви». 자, ап비아는 빌레몬의 부인으로 보입니다. Афия, наверное, это супруга Филимона. 그 다음 아키포는 아들로 보입니다. А Архип, это, наверное, сын. 자, 그래서 교회와 관계되지 않고 교회와 협력하지 않고서 И поэтому, не имея отношения к домашней церкви, не сотрудничая с церковью, 그 지체인 개인에게 이런 편지를 보낼 수가 없어요. невозможно членам этой церкви отправить вот такое письмо. 그러니까 이거는 오네시모 개인에 대해서 빌레몬에게 부탁한 걸로 끝난 것이 아닙니다. И поэтому это послание не закончилось на том, что просто только обратился апостол Павел к Филимону, послав это послание. 진정한 교제는 뭘까요? Что является настоящим общением? 한 지체가 고통을 당하고 있습니다. Когда одна душа страдает, 그럼 모두가 고통을 당하는 거예요. 모두가. тогда все члены этой семьи страдают. 한 지체가 즐거워하면 Если один член этой семьи радуется, 모두가 즐거워하는 겁니다. тогда все радуются. 한 몸이기 때문에 그래요. Потому что это одно тело. 그래서 교회 안에 있는 빌레몬에게 편지를 한 거예요. И поэтому он написал послание, адресовав Филимону, который пребывает в церкви. 그러니까 빌레몬만 이렇게 하라고 얘기한 게 아니죠.
А это означает, что обращение апостола Павла говорит не только, чтобы Филимон только так поступил. 빌레몬과 그 집에 있는 교회에게 이렇게 하라고 얘기를 한 거예요. Он обращается к церкви, то есть Филимону, и ко всей церкви, находящейся в этом доме. 그래서 그리스도인 한 사람 한 사람은 교회와 연결되고 관계 맺고 있다는 사실을 기억해야 됩니다. И поэтому мы должны помнить о том, что каждый в отдельности спасенный человек имеет отношение с Господом и церковью. 고린도전서 12장 Откроем первое послание Коринфянам, 12 главу. 25절 27절입니다. 12 глава, 25-27 стихи. Это 214 страница. 214 страница, первое послание Коринфянам, 12 глава, с 25 по 27 стихи. Читаем. «Дабы не было разделения в теле, а все члены одинаково заботились друг о друге. Посему, страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, с ним радуются все члены. И вы тело Христова, а порознь члены». 그리스도의 몸은 하나입니다. Тело Христово одно, 그 직체는 각 부분이다 그랬어요. а члены это каждый отдельный. 그래서 이 지체 가운데 몸 가운데 분쟁이 없고 И поэтому в одном теле не должно быть разделения. 여러 지체가 서로 같이 해서 돌아보게 하셨다 그랬거든요. И поэтому все члены одинаково заботиться должны друг о друге. 자, 그러면은 교회의 한 지체인 빌레몬이 사랑의 법을 실천하고 도망간 노예를 받아들였습니다. Итак, один из членов церкви, Филимон, принял сбежавшего раба и воспринял его с любовью как брата и дал ему вольную. 그럼 다른 모든 지체는 어떻게 하는 거예요? Тогда все остальные члены как должны поступать? 모두가 즐거워하면서 받아들이는 겁니다. 모두가 Они все 즐거워하면서. с радостью должны принять. 우리는 여기서 도망친 노예가 같은 생명을 나눴다. И поэтому раб, который сбежал, он одинаково разделял жизнь. 함께 빛 가운데서 행한다. То есть он вместе в свете теперь действует 같은 사랑 안에 거한다. и пребывает в любви одинаково. 그래서 같은 사랑 안에 거하는 사람들에 의해서 형제와 동무로, 형제와 친구로 그 받아들여지는 이상적인 교회의 모습도 발견하는 거예요. И таким образом мы видим настоящий облик церкви, который воспринимает и сорадуется, и воспринимает все друг друга, заботясь. 그래서 지금까지 말씀드린 것은 믿음이 사랑으로 말미암아서 밖으로 드러난 모습을 보여준 겁니다. И таким образом мы показали в действительности веру, которая действует любовью. 그러면은 내적으로 그리스도인의 능력이라는 건 도대체 뭡니까? Тогда что же является внутренней силой христианина? 그리스도인은 어려움 가운데서 많은 것을 배우게 되어 있습니다. Христианин в трудные моменты учится многому. 바울은 감옥에서 편지를 썼습니다. И апостол Павел написал послание, будучи в темнице. 에베소서, 빌립보서, 골로새서. И он написал послание к Ефесянам, 빌립보서, 골로새서. филиппийцам, колоссянам. 그리고 И 빌레몬서입니다. затем послание к Филимону. 그럼 감옥에 앉아서 바울이 뭐 했어요? В таком случае, что делал апостол Павел, находясь в темнице? 언제 풀려날까? Сидел, думая, размышляя, когда меня освободят? 어떻게 풀려날까? Как меня освободят? 그게 아니었잖아요. Нет, не это было его действие. 이 새 교회의 생각들로 가득 차 있었어요. 새 교회에 대한 Его 생각들. помыслы были полны мыслями о церквах. 에베소, 빌립보, 골로새 교회에 대한 생각이 가득 찼기 То есть 때문에 его мысли переполнены были как раз заботами о церквах, находящихся в Ефесе, в Колоссии и также в Филиппах. 그래서 거기에 편지를 보낸 거고 И поэтому он написал им послание. 그리고 골로새 교회의 빌레몬에게 편지를 보낸 거예요. И поэтому также он отправил послание к Филимону, пребывающему в церкви. 그러니까 이 빌레몬이라는 성경은 어떻게 나온 거예요? И каким образом написано это послание Филимону? 에베소서, 빌립보서, 골로새서의 결과로 나온 거예요. 결과로. И это послание было написано как результат посланий
как подытоживает послание, обращенное к Ефесянам, Колоссянам Филиппосам. и Филиппийцам. 그럼 이 세 편지의 중심적인 내용이 뭐예요? А что является самым основным мотивом всех этих трех посланий? 에베소 성경 Послание к Ефесянам. 하나님의 영광스러운 교회를 드러내고 있습니다. Там говорится о славной Церкви Божией. 그리고 성령의 충만을 받으라라고 말하고 있습니다. И призыв к тому, чтобы исполнялись Духа 이게 Святого. 중심적인 거거든요. Это самое важное. в 그 этом послании. 빌립보서는 뭘 얘기하고 있는 О 거예요? чем говорится послание филиппийцам? 그리스도인의 성품이 어떠한가 보여주고 있습니다. Там говорится, какова натура Иисуса Христа. 아니 그리스도인. Христианина, простите. 그리스도인이 어떤 성품을 가지고 있는가? Какими качествами должны обладать христиане? 너희 안에 이 마음을 품으라 곧 그리스도 예수의 마음이니. Сказано, и вы имеете те же чувствования и помышления, суть помышления Иисуса Христа. 그리스도 예수의 마음을 가지고 있는 То есть 겁니다. мы 그리스도인들은. должны иметь и помышление, и сердце Иисуса Христа. 골로새서는 무슨 성경이에요? А послание к Колоссянам, о чем говорится? 그리스도의 영광을 드러내는 것은 교회에 달려 있다 이렇게 말하고 있는 Там 겁니다. говорится о том, что слава Иисуса Христа, она зависит от церкви. 그래서 그리스도의 말씀이 너희 속에 풍성히 거하여 이렇게 표현하고 И 있습니다. поэтому, да исполняйтесь словом Иисуса Христа, призовилое слово Иисуса Христа в вас. 왜 오늘 본문에 나타난 세 사람과 세 사람의 관계 속에서 이렇게 사랑으로서 역사하는 믿음이 나타났던 거예요? Почему через этих трех героев, о которых мы сегодня послание Филимону прочитали, вот так вот вера проявилась через любовь? 방금 말씀드린 그 세 가지 것에 달려 있었던 겁니다. Потому что все это как раз тесно было связано со всем тем, что было перечислено в послании к трем церквам. 어떻게 하면 믿음과 사랑의 삶을 살 수 있느냐? Как возможно, чтобы мы могли жить верою и с любовью? 어떻게 하면 무익한 삶이 유익한 삶이 될 수 있느냐? И как никчемная жизнь моя может стать полезной жизнью? 어떻게 하면 어려운 환경을 이길 수 있느냐? Как я могу преодолеть трудности? 어떻게 하면 개인의 권위를 넘어서는 사랑을 보일 수 있느냐? И как я могу, преодолев свои права, свои полномочия, победить? 어떻게 하면 Проявить 개인의 любовь? 소욕을 넘어서는 삶을 살 수 있느냐? И как я могу жить, побеждая свои желания? 이 모든 것의 근원이 예수 그리스도였던 겁니다. А основой всего этого, всех этих действий является Иисус Христос. 예수 그리스도 안에 있었던 거예요. То есть это значит, что пребывать в Иисусе Христе. 십자가에서 구속하신 예수 그리스도의 그 능력이 나를 완전히 지배했던 거고 내 안에서. И сила Иисуса Христа, который победил на кресте, она действовала во мне, управляла мной. 그리고 나를 통해서 밖으로 드러나도록 역사했던 И 겁니다. действовал таким образом, чтобы через меня это все проявлялось в делах. 그럼 내가 해야 되는 책임은 뭐냐고요? Тогда что я должен делать? Какая ответственность на мне? 성령의 충만을 받으라. Исполняйтесь Духа Святого. 그리스도 예수의 마음을 품으라. И имейте те же чувствования, что в Иисусе Христе. 그리스도의 말씀이 너희 속에 풍성히 거하게 하라. Да преизобилует Слово Господа в вас. 이 세 가지 것에 의해서 사랑으로 역사하는 믿음이 각 사람들과 관계 속에서 나타났던 겁니다. И именно основанная на этих трех позициях вера наша через любовь проявилась в каждом человеке. 자, 그래서 그리스도 안에서 살아가는 삶은요, И поэтому жизнь в Иисусе Христе, 모든 관계를 다 변화시킵니다. 모든 관계. она меняет все взаимоотношения. 가족과의 관계를 바꿔버리고, Отношения в семье, 이웃과의 관계를 바꿔버리고, меняет отношения с соседями. 직장 사람들과의 관계를 완전히 변화시킨다는 걸 우리에게 보여주고 있는 거예요. И показывает, что совершенно меняет и взаимоотношения со своими сотрудниками. 내가 그리스도와 안에 있는 사람으로 변화되는 순간, И в тот момент, когда я меняюсь и становлюсь в облик Иисуса Христа, 모든 사람들과 새로운 관계로 변화가 된다는 겁니다. и это означает, что и в этот же момент взаимоотношения со всеми людьми у меня меняются. 이거 좀 생각해 봐야 됩니다. И надо над этим
задумал. 예수님도 그렇게 말씀하셨습니다. Иисус Христос сказал то же самое. 제자들이 하루는 왔습니다. 다가왔습니다. Ученики однажды пришли к Иисусу Христу. 모친과 형제들이 왔다고 얘기를 했어요. И тогда ему сказали, когда ученики, что твоя мама и братья твои и сестры пришли к тебе. 예수님 답변이 이해하기 좀 어렵죠. И ответ Иисуса Христа, он непонятен для нас. 누가 내 어머니고 Он говорит, кто матерь моя, 누가 내 형제냐. кто мои братья. 아주 차갑게 들리죠. Кажется, такое вот холодное отношение к своим родным. 누가 형제고 부모였어요. А кто для него были матерь и братья и сестры? 자, 마태복음 12장 Откроем благовестие от Матфея 12 главу. 마태복음 12장 46절에서 50절입니다. 12 глава 46 по 50 стихи. 46절에서 50절. 14 страница. От Матфея 12 глава 46 по 50 стихи. 14 страница. Читаем. Когда же он еще говорил к народу, матери и братья его стояли вне дома, желая говорить с ним. И некто сказал ему, вот матерь твоя и братья твои стоят вне, желая говорить с тобою. Он же сказал в ответ говорившему, кто матерь моя и кто братья мои? И, указав рукою своей на учеников своих, сказал, вот матерь моя и братья мои, ибо кто будет исполнять волю Отца моего Небесного, тот мне брат и сестра и матерь. 누구든지 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 하는 자가 내 형제요 자매요 모친이니라. Ибо кто будет исполнять волю Отца моего Небесного, тот мне брат и сестра и матерь. 자, 여기 보면은 이제 누가 내 어머니고 내 동생이냐 그랬죠. Здесь вопрос, кто матерь моя и кто братья мои? 우리가 그리스도 안에 들어갈 때 Когда мы вошли в Иисуса Христа, 단순하게 육신적인 관계로 그치는 것이 아니라 и это не заканчивается простым таким физическим взаимоотношением. 모든 것이 모든 사람들과 완전히 새로운 관계 속에 들어간다는 것을 지금 이렇게 보여주신 거예요. То, что у нас уже новые взаимоотношения, полностью новые взаимоотношения у нас появляются, вот таким образом обозначено в данном стихе. 우리는 새로운 피조물이 되었을 뿐만 아니라 Мы стали не только новой тварью, 사람들과도 완전히 새로운 관계 속에 들어간 겁니다. мы вошли и в новые взаимоотношения с другими, со всеми людьми. 그래서 그리스도 안에서 살아가는 삶은요, 모든 사람들과 관계를 완전히 바꿔 놓는 거예요. 변화시켜 놓는 И 거예요. поэтому жизнь в Иисусе Христе, она полностью, в корне меняет отношения с другими людьми. 이것이 우리가 첫 번째 기억해야 될 겁니다. Это то первое, что мы должны вспомнить. 그 다음에 두 번째는요, И во-вторых, 내가 예수님과 어떤 관계를 맺고 있느냐, какие у меня взаимоотношения с Иисусом Христом? 무엇으로 시험해 볼 수 있습니까? Чем мы можем это испытать? 다른 사람과 관계로 시험해 두는 겁니다. 다른 사람과 관계. Через взаимоотношения с другими людьми мы можем это проверить. 내가 저 사람과 어떤 관계를 맺고 있느냐는 Какое отношение у меня с этим человеком? 예수님과 어떤 관계에 있느냐를 증명하는 거예요. Доказывает, какое у меня отношение с Иисусом Христом. 주님과 관계를 확실히 함으로 말미암아서 Благодаря тому, что мы четкое взаимоотношение имеем вместе с Иисусом Христом, 주님과 관계가 뚜렷해지는 것이 아닙니다, 여러분. это не означает, что то тесные такие отношения становятся и все. 내가 다른 사람과 어떤 관계를 맺느냐에 따라서 Но в зависимости от того, как я строю отношения с другими людьми, 주님과 관계가 분명히 드러나는 거예요. показывается, проявляется, какое у меня отношение с Господом. 나는 구원 얻은 믿음을 가지고 있습니다. Я имею веру спасенную. 나는 거듭난 믿음을 가지고 있습니다. Я имею веру возрожденную. 내가 믿음 안에 있습니다라고 말로 확신하고 하더라도 Мы на словах утверждаем, что мы действительно спасенные люди. 나하고 하나님의 관계는 무엇으로 확증을 하는 거예요? Но чем мы доказываем мое отношение с Богом? 다른 사람들과 관계로 시험이 되는 겁니다. То есть это испытывается через взаимоотношения с другими людьми. 자, 빌레몬이 화가 났어요. 예를 들면 Например, Филимон разозлился, 오네시모를 받아들이기를 거절합니다. и он отказывается принимать Анисима. 그러면은 빌레몬이 예수 그리스도를 사랑한다고 말했던 모든 것과
완전히 반대가 되는 거예요. А это означает, что все его слова о любви к Иисусу Христу, все это по-другому смотрится теперь. 그러겠죠? Не так ли? 그것이 예수님과 관계를 나타내는 겁니다. Потому что все это и показывает отношения с Иисусом Христом. 빌레몬은 좋은 관계를 보여준 겁니다. 증명한 겁니다. И Филимон показал хорошие взаимоотношения с Иисусом Христом. 오네시모가 야 이제 내가 믿음을 가졌습니다. 감사합니다. Анисим говорит, да, теперь я имею веру, благодарю тебя. 그런데 빌레몬에게만큼은 돌아가지 못하겠습니다. Но только не возвращай меня к Филимону, я не могу к нему идти. 뭘 얘기하고 있는 거예요? О чем говорит это? 그가 고백했던 주 안에서 고백했던 모든 믿음과 반대로 얘기하고 있는 То 거예요. есть это означает, что он говорит все против того, о чем только что свидетельствовал. 그 믿음의 고백은 전부 다 헛된 것이 되는 겁니다. И тогда все его свидетельствования о вере, они были напрасными. 바울이 자기 개인적인 뜻에 딱 굴복해가지고 빌레몬에게 강제로 하라 그러면 어떻게 돼요? А если Филимон, апостол Павел под властью своих полномочий, он Филимону приказал, делай вот так. 자신이 예수 그리스도에게 불충성한 사람이라는 것을 나타내는 겁니다. Тем самым он показывает, что я не преданный Иисусу Христу. 그래서 나와 그리스도의 관계가 어떠한지 증명이 되는 참된 시금석 기준이 뭐냐? И поэтому та жилка, которая показывает, какое у меня отношение с Господом Иисусом Христом, 다른 사람과 어떤 관계를 맺고 있느냐가 증명하는 겁니다. доказывает это как раз взаимоотношение мое с другим человеком. 너희가 여기 내 형제 중에 지극히 작은 자 하나에게 한 것이 곧 내게 한 것이니라. Потому что Иисус Христос сказал, то, что вы сделали брату сему меньшему, то сделали мне. 자, 세 번째, И в-третьих, 우리가 사는 세상과 사회 속에는 악한 것들이 있어요. 악한 в 것. этом мире, в этом обществе, в котором мы живем, есть зло. 악한 죄도 있고, Есть грех, 악한 제도도 있고, и есть также правила такие, 제도니까 시스템. система такая, правила и система такая нехорошая. 자, 그런 것들을 우리가 주님 만날 때까지 계속해서 어쩌면 우리는 부딪혀 나가야 될 겁니다. И мы, пока не встретимся с Господом, мы должны жить, сталкиваясь со всем этим. 그러면 이런 사회적인 악들은 어떻게 멈출 수 있느냐? Как мы можем тогда остановить такие вот злодеяния мира? 교회는 어떤 방법을 가지고 있습니까? Какими способами обладает церковь? 어쩌면 생각해보지 않았을 문제일 수도 있겠습니다, 여러분. Возможно, это тот вопрос, о котором вы не задумывались. 다른 어떤 특별한 방법도 없습니다. Нет никакого особого способа. 그럼 뭐가 있어요? Тогда что есть? 우리의 삶입니다, 우리의 삶. Это наша жизнь. 너희는 세상의 소금이고 너희는 세상의 빛이라고 말씀하셨기 때문에 Так как Господь Бог сказал, вы соль земли, вы свет мира. 이 세상의 모든 악들은 И поэтому все зло мира сего 그리스도인 개인의 삶의 변화를 통해서만 바꿀 수 있는 겁니다. только через изменение жизни христианина можно изменить. 우리가 분명하게 알고 있는 것은 То, что мы четко знаем, 좋은 세상은 хороший мир, 우리가 좋은 세상이 되려고 노력은 필요합니다. конечно, необходимо нам стараться, чтобы мир стал новым, хорошим. 그렇지만 정말 좋은 세상은 Но по-настоящему хороший мир 사람의 손으로 만들어지는 것이 아닙니다. не руками человека создается, 하나님께서 가지고 오시는 거예요. 주님께서 가지고 오시는 а 거예요. Господь это принесет. 주님이 가지고 오실 때까지 우리가 하는 일은 뭐예요? Тогда что мы должны делать, пока Господь не принесет это все? 더욱더 그리스도인다운 삶, 사랑으로서 역사하는 믿음을 드러내는 것밖에 없는 겁니다. Есть только один способ показать свою христианскую жизнь, то есть через проявление веры своей любовью мы должны менять это. 오네시모는 종이었습니다. Анисим был рабом. 여러분, 노예제도가 옳은 거예요? 잘못된 거예요? Как вы думаете, система того времени, когда признавалось рабство, это правильно или нет? 잘못된 거예요. 물어볼 것도 없어요. Даже и спрашивать не надо, это было неправильно. 노예제도는 잘못된 겁니다. То, что есть рабство, это неправильно. 그런데 사도 바울은 Но апостол Павел
노예 제도에 대해서 한마디도 하지 않고 있습니다. Он не говорит ни слова о праве раба и господина. 노예 제도가 잘 됐다 잘못됐다 말하지 않고 있어요. Он не рассуждает о том, правильная ли это система рабства или нет. 그냥 오네시모는 그냥 사회의 법대로 빌레몬에게 돌려보내졌고 Он только по правилам жизни того времени, он Анисима отправил Филимону. 빌레몬은 오네시모를 새로운 방식으로 받아들였을 뿐입니다. А Филимон по-новому принял Анисима. 그래서 기독교 신앙의 가장 중요한 것이 뭐예요? И поэтому, что является в вере христианской самым важным, 복음을 통해서 사람을 완전히 변화시키는 겁니다. это совершенно изменить человека через благовестие. 이것은 성령의 역사로 말미암은 것이고 Это происходит через действие Духа Святого. 이것은 새로운 창조에 속하는 겁니다. Это все относится к новому творению. 새롭게 창조된 그 사람만이 Только по-новому сотворенный человек, 새 하늘과 새 땅에 살 수 있는 사람이 되는 거예요. он становится тем, кто может жить на новом небе, на новой земле. 그래서 새 사람이 되었을 때 И когда мы становимся новым человеком, 새로운 삶이 드러나기 때문에 проявляется сразу это через новую жизнь. 사람과 관계가 변화가 되는 것이고 Поэтому меняется и отношение с людьми. 사회와 세상에 영향을 미치도록 되어 있는 것입니다. И тем самым мы влияние имеем на общество, на окружающих. 그리고 마침내 주님이 오시면 И когда Господь придет, 모든 의가 이루어질 것이고 вся правда совершится. 사랑이 가장 강력한 무기였다는 것을 분명하게 확인할 겁니다. И тогда мы четко увидим, что любовь была самой могущественной, самым сильным оружием. 주님이 오시면 사랑이 모든 것을 이기도록 되어 있습니다. Потому что когда Господь придет, то любовь преодолеет все. 그 큰 사랑을 우리가 받은 거예요. И такую великую любовь получили мы. 그래서 오늘 우리가 이 서신을 통해서 짧은 편지를 통해서 살펴본 내용이 사랑으로서 역사하는 믿음의 참된 모습인 겁니다. И поэтому то, о чем мы сегодня через это короткое послание Филимону рассмотрели, это вера, действующая любовь. 네, 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 우리가 주님을 생각과 말로 배우지 아니하고 생활로서 살아내도록 도와주시옵소서. Помоги, Господи, чтобы мы не только на словах учили Слову Твоему, а чтобы мы показывали это своими делами, своей жизнью. 주님의 말씀을 더욱더 주의 깊게 살피고 배우며 Чтобы мы еще более внимательнее были к словам Твоим, Господи, и исследовали Слово Твое. 성령의 인도하심을 받고 살아갈 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, чтобы мы могли жить силой Духа Святого, облегшись Словом Твоим. 연약한 저희들 더욱더 주님의 모습으로 변화시켜 주시옵소서. Слабых и немощных нас, Господи, преобрази в образ славный Господа Иисуса Христа. 주님 다시 오실 때 잘하였도다 충성된 종아라는 칭찬을 받을 수 있도록 붙잡아 주시옵소서. Поддержи нас, Господи, чтобы при встрече с Тобою Ты мог в адрес нас сказать слова одобрения. Хорошо Ты сделал, добрый и верный раб. 주 안에서 하나된 형제 자매들 평안한 가운데 주님을 섬길 수 있도록 모든 삶을 주장해 주시옵소서. Господи, благослови и поддержи всех верующих Твоих братьев и сестер наших, чтобы они в мире и покое могли жить здесь, на этой земле. 남은 시간도 주님 손에 맡겨드리며 우리를 구속하신 주 예수님 이름으로 기도드렸습니다. И оставшееся время мы отдаем в руки Твои именем Господа нашего Спасителя Иисуса Христа.